Примирение неизбежно. И все мы чем-нибудь примиряемся с жизнью. Без этого пришлось бы застрелиться. Философы примиряются с несчастьями, слепо и грубо поражающими ежедневную индивидуальность, мыслью о ничтожности индивидуума. Другие примиряются с тем, что не верят ни в какое примирение. Я примиряюсь с тем, что будто бы делаю существенную пользу, копая землю. Все-таки я не могу согласиться с вами. Вы проповедуете бездействие. Поверьте, все мы дети, и как дети вообще играем в игрушки. И принимаем куклы за действительность.